Всем привет! Я снимаю Roblox, и сегодня я буду играть в Trainer Murder Mystery 2. Это такой обзорчик на мини-игру. Если вы хотите играть в Murder Mystery 2, но у вас не получается. Для этого, чтобы найти, вам нужно вбить просто по-английски или по-русски Trainer Murder Mystery 2. Или тренер по полицейному МН2. Заходим. Я зашла. Сейчас я автоповорот сделаю. Вот, у меня уже тут игра, у меня тут хрома стоит. И это такой мини-обзорчик, смотрите. Чтобы играть, это тут обновление такое вот. У меня тут 1800-709 бист, ну вот. Смотрите, у вас есть такое красное выделение, и там стоит челик. Это я сейчас просто выбрала режим, это не один. Вот, вам нужно будет победить с пистолетом этого человека. Изменить оружие или просто, если вы в первый раз сейчас играете, тогда нажимаете на косметику. И у вас тут есть вот это вот. Вот это эффекты. Вот это оружки, то есть пистолеты. А нажав на ножи, вы можете выбрать себе нож. Закрыто это тут по VIP нужно. Ну, у меня тут открыто, я, конечно, не випка, просто выполняла вот это задание. А как получить эти оружия, я вам покажу в следующем ролике. Короче, тут есть кемпер. Давайте на кемпер. Что это? Ну ладно. Вот, смотрите, вы идете, вы можете выглядеть в отделении красненькое вот это вот, но не советую, потому что вы будете просто искать, бегать по карте и искать мардера. Тут есть спам-джамперы и джамперы. Игра классная, я в нее уже долго играю, мне она нравится. Так, не помню, куда моя майка пропала. Простите. Смотрите, доказываю, что это все не платно. Вот, нажимаю, например, на какой-нибудь левый нож. Ну, например, давайте ледокрыло. Ну, или какой-нибудь... Давайте вот этот. Ну, и какой-нибудь синий огонь. Смотрите. Вот я захожу в игру, он у меня ставится. Видите, я спокойненько бегаю, играю со своим ледовым крылом и пистолетом. Также можно выбрать не гол или обычный дефолтный нож, но я не знаю зачем. Вот видите, тут есть еще такие режимы, там где вы играете с человеком 1 на 1. Это у вас тут, например, вот, например, это вы, это ваш напарник, а вот это ваша команда, которую вы должны убивать. А тут 4 на 4. Нет, стоп, это 5 на 5. Это ваша команда, это другая команда. А вот это вот, где вот это вот, я уже не знаю, как играть. Ну, все.
показала, пользуйтесь. А я себе возвращаю свое. Зачем? Ну, короче, сейчас я тоже тогда познимаю ЭВФ 1 на 1. Или не понимаю, как это читается, ПФП. Ахмед какой-то, блядь. Ой, простите за маты. Извиняюсь, если рядом с вами сидит родитель. Чего мне все жестко лагает? Говно, блядь. Ёбаное. Я не хочу в это играть. Я хочу поиграть в другое. Я поиграю. Вот. Это вам... Я не хотела играть, я просто хотела вам показать на игру. Вот. Нажимаете на погони, и за вами бежит этот человечек. А наконец-то у меня майка появилась. Смотрите, кемпер, бросающий нож. Это кемпер, который не просто стоит и кемпер, это который бросает в нас нож еще. Смотрите. Оп, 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 оп. Видите? Нож бросает. Иди нахуй. О, простите, я не хотела. О! Смотрите, давайте будем типа убегать от него. Ну ладно. Сейчас я... Это очень легко выиграть, а вот реалистичный кемпер это уже вот посложнее. Посложнее задачка. Потому что... Оп-оп-оп. О, Мазила! Ну чё, попадешь, крысюка? Что? Вы это видели? Нож пролетел прям почти что за километр от меня. И он прилетел ко мне. Наша держава, наша. Да чё ты ко мне не идешь? Ты чё, сбил, что ли? Смотри, тут можно играть не только за шерифа, но и за мардера. Если нажать на тренер... Ну, короче, вы поняли. А, кстати, сейчас я вам покажу, как сделать двойное управление. То есть держать два ножа. Это тоже абсолютно бесплатно. Моя красоточка. Вот. Заходите на косметику, например, в Бэбли. Берете вот это и нажимаете на двойное управление. Включается двойное управление. Красный, то тогда я буду держать один нож. А если двойное управление будет светиться зеленым, то тогда у вас двойное управление включится. Спасибо. Всем спасибо.